Здравствуйте, весы! Сегодняшний таро-прогноз мы делаем для вашего знака зодиака. Расклад на следующую неделю. Неделя с 8 по 14 декабря. Давайте мы посмотрим, что же вас ожидает. Какие карты вам сегодня выпадут и что интересного произойдет у вас на следующей неделе. Напоминаю, что это общий таро-прогноз. Надеюсь, большинству из вас он подойдет и окажется полезным. Пишите в ваших комментариях, насколько это так и насколько это видео, собственно, вам подходит. Также не забывайте подписываться, кто еще не подписан на мой YouTube канал. Тоже буду очень и очень признательна. Итак, весы, давайте посмотрим по дням недели, начиная с понедельника и заканчивая воскресеньем. Какие же карты вам сегодня выпадут? Итак, понедельник. Вторник, среда, четверг, пятница, суббота и воскресенье. Итак, что здесь у нас есть? Очень много карт движения, может быть какая-то поездка, какое-то путешествие у вас. Давайте посмотрим на дно колоды. Четверка кубков, надо же. Какая-то поездка, которая вызывать может у вас, смотрите, да, разочарование, то есть возможность, которая вам здесь дается, но почему-то вы в небольшой апатии и грусти, несмотря на это, по шестерке жезлов принимаете решение действовать, куда-то ехать, есть много неизвестных, много каких-то впереди сложностей, трудностей, которые вас могут ожидать, но тем не менее вы воспринимаете это как шанс изменить что-то к лучшему. Может быть, поэтому куда-то и отправляетесь в дорогу, в путешествие. Пятерка кубков, карта разочарования почему-то в понедельник или в целом какого-то конфликта, который возникает и который вас разочаровывает. Это может быть конфликт с кем-то из ваших близких, родственников, может быть, с кем-то, с кем вы живете вместе. То есть какая-то ссора, и она может вами восприниматься как катастрофа, печалить вас. И быть такой проблемой в этот день, когда, знаете, вот как не хочется ссоры из избы выносить, когда возникает какая-то конфликтная ситуация, не хочется даже окружающим говорить о том, что такой конфликт имел место быть. Да, настолько он сильно вас задевает. Давайте посмотрим, что здесь еще будет, собственно, в понедельник у весов. Почему такая карта у весов выпала? То есть что-то вам не подходит. Может быть, не в семье конфликт, да, но как что-то вас печалит, расстраивает, что-то вас разочаровывает. Собственно, здесь по пятерке кубков. Карта двойка мечей тоже, разрывающая на части какие-то события, когда вы думаете, может быть, не замечать какую-то проблему, игнорировать ее. Возможно, по пятерке кубков стараетесь сдержать здесь свои эмоции, чтобы не сказать чего-то лишнего, не усугубить обстановку или ситуацию с кем-то из ваших близких или любимых, проявить большую стойкость в том дисбалансе, который здесь происходит. И карта рыцаря пентаклей. Может быть, вы правда куда-то собираетесь или что-то такое планируете, но здесь многое идет не по плану, не так, как вам хотелось. И по рыцарю пентаклей вам нужно сохранять самообладание, сохранять уверенность в том, что все получится, быть терпеливым, спокойными. Может быть, что-то связанное с земным знаком здесь происходит, такое негативное, вас разочаровывающее, это девы, тельцы или козероги. Дальше идет карта шута, и, как я уже говорила, да, может говорить о поездке, о передвижении, о возможности шагнуть в неизвестное, шагнуть в новое, собрать вещи, чемоданы, не знаю, и куда-то улететь, уехать, не боясь каких-то форс-мажорных обстоятельств, каких-то неожиданностей, потому что вы открыты новому, вы хотите нового, вы хотите как-то удовлетворить свою любознательность, может быть, свои интересы здесь. Вас не пугает эта неопределенность, которая ждет впереди. Вы готовы, собственно, к этому новому. Карта шут. Солнце светит, да, ему в спину, он шагает вперед, не смотрит себе под ноги, его не пугает то, что он может оступиться. То есть вы не боитесь здесь ничего и готовы по карте шут начать что-то с нуля. Да? Новый какой-то период вашей жизни, который здесь может иметь место быть. Карта шута. Давайте посмотрим, что здесь еще есть. Карта туза пентаклей. Вы считаете, что здесь что-то как выгодная для вас возможность? Или здесь что-то, что может привести к процветанию, какой-то независимости вашей? Может быть, вы считаете, что удача на вашей стороне? Или вы чувствуете себя, знаете, таким уверенным
я сам или сама управляю своей жизнью. Я вот взяла, там, собрала чемоданы, уехала куда-то. И никто мне не указ, ни начальство, никто. То есть это моя жизнь. Что хочу с ней, то делаю. То есть ценность, которую вы ощущаете вот этой монетки, да, это ценность своего вот этого внутреннего мира, состояния своего, уверенности в себе, когда вы цените себя прежде всего, прежде чем чтобы другое не ценили, да. И карта дьявола, можете что-то сделать такое, что вам хотелось, к чему вы как будто бы испытывали сильную страсть, привязанность, желание, что-то, что вам нравится, вы здесь делаете. Или открыты каким-то новым возможностям, чувству независимости и возможности скинуть оковы, привязанность кому-то сбросить или какую-то манипуляцию, которой вы поддавались ранее со стороны других людей. Возможно, вы больше не будете поддаваться на эти манипуляции, собственно, по карте дьяволу. Поэтому, собственно, сбрасывайте опять-таки эти оковы. По карте смерть, трансформация, изменения, которые у вас происходят в этот период. Что-то опять-таки, как знаете, завершается, потому что вот новое шагаете, в неизвестное для вас. Было бы, конечно, логично, чтобы эти карты были наоборот, поменены местами, но здесь так, сначала шут, потом карта смерть. Трансформация, изменение, возможность освободиться от чего-то надоевшего, отжившего, старого, чего-то, что вам не нужно или что вам не интересно, и начать новый этап, по-другому начать смотреть на вещи, трансформировать что-то в своем отношении к вещам. Или опять-таки, как я говорила, куда-то переехали, уехали, поменялась обстановка вокруг вас. Это тоже своего рода как трансформация, изменение, которое вы претерпели. Поэтому и карта смерть тоже. Кстати, карта Скорпиона может иметь отношение Скорпион как-то к этому дню важная. Дальше карта девятка Пентаклей, карта успеха и карта Маг. Очень хорошие карты. То есть здесь трансформация в позитивном ключе для вас удается. Потому что по девятке Пентаклей вы, трансформируясь, чувствуете успех. Вы чувствуете успех в том, что вы поменяли что-то в лучшую сторону. Вы успеха добились в плане работы или в плане ваших дел здесь, потому что есть ощущение роскоши, достатка. Опять-таки ваша активная воля и энергетика. Вы вдохновлены здесь тем, что здесь у вас происходит. Вы здесь работаете на себя, как будто, да, понимаете, что вот что-то начинается как туз Пентаклей, новое начало, более для вас ценное, более прибыльное, более значимое. Какие-то хорошие перемены, которые у вас здесь есть. И девятка жезлов, вы здесь очень спокойны, вы готовы здесь защищать себя и свои интересы, если будет нужно. Вы идете к финансовому благополучию, опять-таки, благодаря вашей работе, благодаря вашему настойчивому труду и готовности сражаться, если будет необходимо. Девятка жезлов, она здесь показывает такого накачанного, мускулистого человека, который, собственно, готов прикладывать усилия для достижения своих целей и готов это делать долго, да, проявляя такую настойчивость, упорство. Поэтому девятка жезлов. И даже если какие-то недоброжелатели появляются, кто-то, кто пытается нарушить это состояние, этот человек четко выстраивает границы. То есть вы выстраиваете границы с окружающими, давая им понять, что вас не интересует их мнение. Вы идете к своей цели, собственно. Для вас она важна, больше ничего не имеет значения, ничего не имеет никакого для вас, да, веса и не волнует вас. То есть вы делаете то, что считаете важным и нужным. Давайте посмотрим еще дополнение на четверг для весов. Почему девятка жезлов, карта десятка мечей и карта туза кубков. То есть действительно, знаете, вы как будто бы сохраняете спокойствие и завершаете какую-то стрессовую для вас ситуацию или какую-то ситуацию неприятную, сложную, такую вот некомфортную, из которой хотелось выйти, прикладывая при этом усилия это делаете. То есть не так легко это вам дается, не само собой. Вы прикладываете усилия, проходя эту трансформацию тоже. Но по десятке мечей вы поворачиваетесь спиной к негативному, к плохому и даете возможность счастью, тузу кубков прийти в вашу жизнь и солнцу, процветанию, радости. Собственно, да, король мечей благодаря вашим мыслям, благодаря тому, что вот вы умеете планировать свою жизнь, относиться ответственно к тому, что вы делаете, контролировать то, что в вашей жизни происходит. Да, поэтому и карта, собственно, короля здесь выпадает, короля мечей.
Давайте дальше посмотрим на десятку кубков. Счастье и семейное благополучие в пятницу. Возможность общаться с близкими и с семьей в этот день, встречаться с ними, проводить с ними время какое-то. Для вас очень ценные могут быть моменты, минуты душевного спокойствия и как раз проведенного рядом с близкими по десятке кубков. Какие-то могут быть события, связанные с семьей, с вашими родными, с вашими детьми здесь. Поэтому десятка кубков. Но в целом вот основное значение — это счастье. Это быть счастливыми, жить свою жизнь, просто радоваться тому, что вы живете, тому, что вы счастливы, да. Вот она, десятка кубков. Давайте посмотрим дополнение, что здесь. Надеюсь, значение действительно позитивное. Карта Верховная Жрица и карта Звезда. Здесь чувство счастья и радости, и по карте Верховная Жрица гармонии, и Звезда осуществления ваших планов, ваших надежд, вас вдохновляет. Здесь очень много что делает опять-таки вас еще счастливее. Вас вдохновляют какие-то успехи ваших детей, у вас появляются новые цели, планы, вы очень много о себе думаете в этот день по Верховной Жрице. Может быть, в тайне даже что-то планируете или делаете, может быть, какие-то планы есть тайные касаемо вашей семьи, там, не знаю, купить подарок на Новый год или что-то такое, вот касающееся будущего Верховной Жрицы. То есть планируете, не говорите об этом сразу окружающим, но эти планы, эти действия, они на перспективу, на достижение цели, на потом, как бы, да, надежда, что удастся, получится. Это вас вдохновляет, и это может касаться вашей семьи. Карта Колесница, карта знака Рак, может быть общение с человеком знака Рака, может быть по Колеснице поездка, может быть передвижение какое-то, путешествие, может быть вопросы, связанные с транспортом в этот день, какие-то решаете вопросы с вашим автомобилем, допустим, по Колеснице, какие-то, не знаю, техобслуживания, в конце концов, или покупка автомобиля, или что-то такое вот вы делаете, связанное с машиной, и либо просто, вот я же говорю, поездка, или куда-то едете даже недалеко, с кем-то встречаетесь по Колеснице. Но вот это передвижение, и также это прогресс в каких-то делах, успех в делах в целом. То есть хорошая тоже карта Колесница. Давайте посмотрим, что у Весов здесь есть еще двойка Пентаклей и снова карта Звезда. То есть движение к вашей цели. Движение, несмотря на какую-то чрезмерную эмоциональность у вас здесь или какой-то хаос, который у вас здесь есть. Вы можете куда-то ехать, и по двойке Пентаклей эта поездка, она может быть незначительная, какая-то мелкая, потому что это двойка Пентаклей. При этом вы там еще строите какие-то планы, какие-то цели, что-то себе планируете, мечтаете, думаете в этом передвижении в субботу. Можете куда-то ехать, где вы взвешиваете какие-то плюсы и минусы, там покупку какую-то нужно совершить, это по двойке Пентаклей, как это купить выгоднее или это как лучше, да, или вот что выбрать, как из нескольких вариантов, как будто выбираете. При этом карта Звезда, опять-таки, вас это вдохновляет, рыцарь жезлов, это может касаться огненного знака, это Лев, Овен, Стрелец, может быть, или дают много энтузиазма те события, которые здесь происходят в субботу. Дальше карта Верховная Жрица у вас в целом уже она выпадала. Это интуиция, которую вы здесь активно подключаете, а также это терпеливость, это гармония, это женственность, если женщины смотрят, это умение по Верховной Жрице тоже что-то планировать и даже начинать что-то делать, но там, допустим, не рассказывая окружающим многое по Верховной Жрице, то есть не торопитесь делиться с окружающими своими тайнами или тайными переживаниями. Также можете узнавать что-то тайное, можете делать что-то в тайне, можете здесь просто к чему-то быть очень терпеливыми, рассудительными, руководствоваться своими знаниями, если нужно принимать решения, допустим, или какие-то действия предпринимать, то вы стараетесь исходить из своих знаний, из своего опыта. Карта Верховная Жрица. Так, давайте посмотрим, что еще в воскресенье у Весов. Семерка Пентаклей, терпеливость, король кубков, водный знак, раки, рыбы, скорпионы. Быть терпеливее к близким, особенно водного знака, или быть терпеливее к тем, кого вы любите. Также близнецы могут быть, кстати. Семерка Пентаклей. Не торопить события. Давать возможность им течь так, как они идут, собственно, да, быть терпеливыми, не торопить рост
то есть быть готовым к медленному росту, к медленному какому-то прогрессу. Может быть, новости беременности, и король кубков тоже здесь об этом, то есть что-то радостное, позитивное, что вызывает у вас радостные эмоции, но при этом требует времени. Семерка пентаклей, об этом опять-таки как будто не хочется говорить сразу всем, хочется держать в секрете до поры до времени. Итак, дорогие мои, на этом сегодняшний таро-прогноз для вашего знака зодиака Весов мы завершаем. Я всем желаю всего самого наилучшего. Берегите себя и до скорого!